Привет всем! Вот сегодня опять удосужилась повстречаться со старыми добрыми друзьями. Станки плазменной резки, город Арзамас. Так, вот первый станочек, вот смотрим, он у нас даже, наверное, бирку уже убрали. Сейчас посмотрим, какого года. Ну, приблизительно где-то 12-го года, наверное. То есть лет, ну даже если по компьютеру посмотрим, 11-й год. Верой и правдой вот у ребят служат. Вот смотрим второй станочек у них же на предприятии. Это уже посерьезнее немножечко станочек такой. Ему уже немножечко, наверное, поменьше лет, чем первому. Но здесь бирки, к сожалению, тоже не видать, но лет 7, я думаю, так примерно. Вот Max Pro 200 его. Тоже, как я посмотрю, крошит, режет. Верой и правдой служат хозяевам. Вот, а теперь посмотрим новенький станочек, который буквально на днях мы им отправили. Это третий станочек. Ignis 3000. Вот такой красавчик. Стойка ЧПУ. Хит 2300. Вот источник плазмы Max Pro 200. Газовый резак Harris с автоподжигом, с контролем высоты и так далее. С лазерной указкой. Вот, и с рельсовыми направляющими. Такой очень красивый, отличный станочек. Я думаю, он тоже будет им верой и правдой служить, как те предыдущие станки. Все, всем пока. Звоните, пишите, кому нужно. Будем всегда рады поставить.